23 лютого 2016 року в Раді ветеранів війни та праці Марганецького гірничо-збагачувального комбінату зібралися ті, для кого цей день дійсно свято. Сьогодні ми зібралися зі світ по нашим текущим ділам. Нас очень волнует положение в городе, поэтому э, есть предложения некоторые, которые мы э, должны высказать руководству города. Поэтому сегодня мы по этому поводу и собрались. Но оно как раз у нас сегодня собралось и с датой, которую мы практически э, всю сознательную жизнь отмечали. Это День защитников Отечества. По-разному можно оценить этот день сегодняшний, так, но это история. А мы вот здесь, ветераны, которые собрались, э, мы... Всю свою сознательную жизнь отмечали этот день. Поэтому и сегодня мы считаем не за грех значит, вспомнить о тех временах, временах, которые были у нас и связанные с вооруженными силами, где мы служили, как служили. Все это дело просто воспоминания, они должны быть. Историю нельзя забывать. С нее надо делать только правильные выводы. Если мы сделаем правильные выводы, мы будем нормально жить. Но нельзя огульно все отметать. И если у нас традиция это осталась, так она и будет. Та же традиция 8 марта скоро будет. Да? Некоторые пытаются ее убрать. Мы считаем, что это неправильно. Так? Поэтому в любом случае праздники государства имеют свои, но традиции есть традиции, их никто никогда не отменит, любое правительство. Как оно было, так оно и есть. Много, много ли осталось тех, которые вот действительно... Те что, были в окопах, те, что были в окопах, у нас осталось 4 человека. 4 человека с тех, которые действительно были в окопах и воевали. А вот здесь у нас в основном сейчас остались люди... Это дети войны и те, которые служили в 1946, 1947, до 50-го года. Это тоже были люди, связанные, ну будем так сказать, с армией, вы знаете, и Япония, и значит, Германия, и Чехословакия, и так далее, эти все события. Это же то же самое, вот, как Афганистан. Да? Мы говорим, что война афганистанская, она никому не была нужна. Но наши хлопцы там погибали. И помнить об этом надо всегда. И чтить память тех людей, которые погибли. Поэтому и сегодня, вот мы, День защитников, он отменен сейчас в эту, в эту дату. Но однако мы его, так сказать, вспомним хорошим словом. Ну как помню? Конечно помню. Безусловно. Я, у меня военная специальность, матрос, БЧ-5, это моторист. Так что а сегодня день военно-морского военно флота то же самое, так? День Советской армии и военно-морского флота. Мы Поэтому мы как праздновали ее, так и будем продолжать праздновать их, чтоб там нам не говорили, а это мы не будем отменять. Ну что я могу сказать? Я хочу всем Всем защитникам Родины пожелать больших успехов, здоровья всем. Пусть живут подольше и радуют нас своим присутствием. Всех-всех с праздником. Вот такие дела. Каждый год встречаетесь со своими побратьями. Да, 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 каждый год. Есть, чтобы есть. есть. Вот и сегодня соберемся и поговорим и вспомним. Мы сегодня собрались на, у нас заседание совета ветеранов Организованного ГОКа по вопросу о, о дальнейшем. Э, вот будет сессия городского совета народных депутатов. И мы принимаем совет ветеранов активное участие в этих вопросах, о, о, которые необходимо решать для дальнейшей судьбы нашего города. И поэтому и сегодня упало как раз что, э, по старому стилю День Советской Армии и Военно-Морского Флота. Ну, тут как раз собрали все седовласы, и... те, которые служили в этой армии. И очень много людей в годы Великой Отечественной войны мы потеряли около 20 миллионов человек. Поэтому и Украина, вот тут мы на этой территории, мы дважды через вот эти все сидящие, даже и даже молодые поколения, эти дети войны, война прокатилась дважды, туда и обратно. И, конечно, мы все, все это помним и все это видим. Поэтому хочется вот оставшимся тем, которые остались, пожелать крепкого здоровья, большого человеческого счастья и дожить до лучших времен. Ну, поначалу я скажу как. Я вот советом ветераном занимаюсь уже где-то более 15 лет. 24 года назад были созданы Советы ветеранов, когда уже начался распад советской системы. И вот тогда была такая ситуация, что когда взяли на учет в то время тех всех, кто принимал участие в Великой Отечественной войне, у нас в горно комбинате было 868 человек. Но ну, я имею в виду с теми, что жили еще в поселках тут, вокруг лежащих, работали в системе горно-богатительного комбината. Ну а на сегодняшний день у нас тех, кто, вот Анатолий Иванович сказал, э, осталось где-то 5 или 7 человек. Да, и уже вот нет, это поколение ушло. И устались участники боевых действий. И в настоящее время уже будут участники АТО. Я скажу, что простые люди и по одной, и по другой стороне не желают этой войны. Вы говорят же, без истории нет будущего, все-таки нужно помнить. А, без истории нет будущего. А я скажу, наша история очень интересная. Вот мы в прошлом году отметили 130 лет, как мы добываем марганцевую руду на этом месторождении. Мы являемся вот марганецкий горнобатитный комбинат старейшие горнорудные предприятия Украины. Но ну, если сказать э, по истории дальше немножко, я вам скажу, что вот донецкий угольный бассейн был открыт в 1792 году. Крымовский железорудный бассейн был открыт на 1700 в 1873 году, а мы были открыты, вот первую руду нашли 1850, ну, 130 лет назад. Поэтому у нас здесь интересная история, интересный край. Слезами на глазах. Правительство наше этот праздник отменило, перенесло День советской армии, День защиты. Отечество. Мы это не признаем, так как мы служили в советской армии, мы отдали свои три с половиной года советской армии и чтим, наверное, до громовой доски будем этот праздник чтить. Так что с праздником вас, девочки, и всех мальчики. Желаем здоровья и счастья. Звичайно, ті, хто виконував свій військовий обов'язок у ті далекі радянські роки, завжди будуть пам'ятати кожну хвилину, кожну подію. Адже це їх минуле їх життя і наша з вами історія.